Так, это что это? Светильник? Нет, это пылесос. Ой, нет. Пылесос с насадкой. Нет, это что-то... Это насадка. Это насадка чего? для стирки. Дело в том, что он, ну как, вот... на обратную сторону. На обратную сторону он обеспечивал бурление воды. В бурлящей воде можно было постирать одежду. Некоторые пылесосы... Большая, круглая такая. Ну да. Прям под бак. Прям, ну, вот Жестяной бак, ведро да. 10-литровое. Ну, тут даже бак.